Среди вереницы жизненных тревог, когда от бедствий все мы так устали, как дорого услышать: с нами Бог, тот самый, неизменный от начала. Конечно, нам привычнее в Рождество всех ободрять вот этими словами. И в Пасху это радость, торжество, Господь Христос воскресший снова с нами. Спаситель с нами с тех счастливых пор, когда Его впервые повстречали, когда всем силам зла наперекор Иисусу жизнь свою навек отдали. Да, несомненно, трудно в наши дни. Вокруг болезни, войны и смятения. Но с нами Бог, и время тишины Он посылает нам среди волнений. Отрадно сознавать, что с нами Бог, и в небе приготовлена нам вечность, где будем у Его пронзенных ног. В Его присутствии мы бесконечно. Аминь.